Всем привет, дорогие друзья, с вами Данил Романов, и это Roblox. Да, вы дождались, вместо Спрунки, наконец-то что-то новое. В общем, есть такая крипипаста, ты слышишь свист? Крипипаста, по сути, очень даже страшная. Если у кого 6 лет или 10 или 11, то она вам покажется очень даже страшной. Это крипипаста по ты слышишь свист. И в общем, эта игра по этому делу. Так, ну ладно. Пошли. Так. Оп. Хоп. Так. Так, ну пусть игроки все остальные пройдут на вот желтую платформу. Но сейчас мы дойдем. Пойдем. Опаль. Кто-то. Ну что ж. Мы победили, ура, победа, класс. На. Здравствуйте. Где мы? Да, это что? Это так. Мы где-то. У меня графика просто. Как сказать помягче. Мы на каком? Это вроде бы вторая. Первая игра в Роблоксе. Вторая игра про чайники. Красное здание, зеленое здание, желтое, синее. В общем, это... Я лучше спрячусь, а то мало ли она меня тютю. Так. Странно. Так, вопрос. Какой здравомысленный человек будет подходить к этой штуке, которая мало ли может быть недоброй и опасной? Так. Хистер это штука. Чё? И где мы? Это... Ой! Упал. Это... Я помню такую игру, она еще была популярная. Не, режим был еще такой популярный. Я не помню, как он называется. Сейчас посмотрим просто. Господи, флешбеки старого Роблокса. Флешбеки старого Роблокса. Как красиво все выглядит. Так. Мне это не нравится. Уходим. Какое-то время в 2017-2019. Так, счет 13. Так, теперь я не нубик или кто-то другой. А теперь я бекон. Почему бекон? У него прическа в виде бекона. Только можешь? О, нет. Мне это не нравится. Обернулся.
случилось? Do you hear свист? Ты слышишь свист? Клиент вызвал отключение. Код ошибки 285. Такого не бывает. А что нету такой ошибки? Есть ошибка THT1, T666, хотя не. Ну, какая там еще? Так, уйти можно? А то мне это не нравится. Так, а где мы теперь? Ну, я тут хотя бы оригинальный нубик. У меня как раз скин такой. Небо темное. Сейчас будто дождь должен полить какой-нибудь. Вы действительно думали, что это был настоящий? Сделали? Let's go. Not forget. Что, давайте подойдем к этому монстру. Что делать? Я люблю экстрим. От слова нет. Что он сделал? Хварим цветы. Ну, я здесь выгляжу классно. Недостаточно. Ну, привет. Падай, падай. Попадай. Ура. Хе-хе. Да вы серьезно, что ли? Вопрос где? Почему везде? Ой, жалко, что у меня не компьютер, а телефон. Интересно, за сколько эта анимация сделана была? За 5 дошираков, что ли? Так, и что это? Какие-то человечки с знаками-вопросиками. Скукота неверующая просто. Лучше время не сбежать. От кого? От черной стенки? Окей, побежали. Я не знаю, куда я бегу. Я не знаю, куда я иду, но я знаю, что очень далеко. Я застрял! Так, мы упали и вернулись в самое начало. Есть еще, скорее всего, вторая крипипаста по этой игре. То есть по этому хоррору. Так. И где мы? Это, кстати, вторая уже крипипаста. Так, мы какой-то игрок на старой карте в Роблоксе. Тут некоторые домики разрушены. Качельки тоже. Хорошо, что здание хотя бы в порядке. Это большое. Ну-ка. Что это? Не-не-не-не-не-не, что-то мне она не внушает доверие, это существо. Давайте-ка обойдем его лучше. Игрок, ты... Ой, господи. Ну все, его хлопнули, все. Вот так хлопнули. Ну-ка. Хотя бы можем рассмотреть его поближе, это существо. Она вся дрожит почему-то.
У меня есть какие-то две команды. Cover its ears. Cover ты слышишь? Cover их ears. Слышишь, закрой уши. Что-то мне не хочется идти к этой страшной штуке. А тот чувак, ты за... Ему это не помогло закрыть уши. Муж просто шуры, затычки для ушей надо купить. Жалко, что тут магазина нет, чтобы купить затычки для ушей. Ну ладно, давай. А я закрыл уши, ты мне ничего не сделаешь. Да. Хотя или сделает. Знаешь, я что-то передумал к тебе идти. Ты воняешь. Так, не. Ну что, давай пойдем в эту штуке. Закрыл уши. А у меня теперь так ничего не делает? Так, вопрос. А что мне теперь делать? Так, вопрос. Почему у всех игроков одинаковые скины? Его надпись, которая наверху над головой. Это как переводится цветы. Не-не-не-не-не-не. Я же уши закрыл! Что ж, что хочу сказать по этой игре. Она очень даже по сути страшная, ведь вторая версия выглядит еще страшнее. Хотя первая выглядела довольно еще страшнее. Ну что ж, с вами был Данил Романов. Всем пока и до скорых встреч.